шагать по просторам, по просторам. Но это уже 250 метров. Больше. Даже больше. Это уже больше. Не, ребят, надо идти обратно. Саша, этот дед нас обманул. Надо его найти и расквитаться с ним. Это библиотека. Это библиотека? Да. Эффектно. Ничего не скажешь. Для того, чтобы следующий ряд накладывать удобно было. Изогнутая, ну не для того, потому что и так ставится, и так ставится. Посмотрите, там есть прямой сгиб на гладкий, обратный. Вот. Но каждый сгиб нужно повторить, в этом сложность. Вот. А осина позволяет как раз делать вот такие вещи.